Всем привет, меня зовут Дарья, и сегодня я вам покажу, как настраивать передачу данных из Contact Form 7 в Y-Clients. Это нужно, чтобы в автоматическом режиме передавать данные из Contact Form 7 в другие системы. Например, в Y-Clients вести учет новых обращений клиентов удобно обрабатывать и всячески взаимодействовать с ними в дальнейшем. А теперь давайте перейдем к настройке. Для начала необходимо создать новую связь. Далее необходимо выбрать систему источника данных Contact Form 7. Теперь необходимо указать действие «Принять данные». На этом этапе необходимо создать виртуальный аккаунт Contact Form 7 в системе Apex Drive. Укажите название вашего аккаунта, если необходимо, и кликните «Сохранить». На этом этапе необходимо скачать и установить плагин на ваш сайт WordPress. После того, как вы его установите и активируете, необходимо скопировать URL для приема данных. На эту ссылку будут приходить данные из Contact Form 7. Далее необходимо перейти в настройки формы Contact Form 7. Переходим на вкладку Apex Drive. Ставим галочку «Включить передачу данных в Apex Drive» и вставляем скопированную ссылку в соответствующее поле. Далее сохраняем настройки. Теперь необходимо совершить событие, например, заполнить форму на сайте для того, чтобы новые данные отобразились в системе Apex Drive. После того, как вы сгенерировали новые данные, можно вернуться в систему Apex Drive и продолжить настройку. На этом этапе вы можете настроить фильтр данных. В данном случае в этом необходимости нет, поэтому просто кликаем «Продолжить». Теперь вы можете увидеть тестовые данные. Если на этом этапе данных нет, попробуйте выполнить действия, которые были описаны ранее. Если вас все устраивает, кликаем «Далее». На этом этапе настройка источника данных успешно завершена. Теперь необходимо перейти к настройке приема данных. В качестве системы приема данных выбираем Y-Clients. Теперь необходимо указать действие «Отправка клиентов». На этом этапе необходимо подключить ваш Y-Clients к системе Apex Drive. В этом окне необходимо указать ключ API. Его вы сможете найти в нашей справке Y-Clients в приеме данных, так как он является одинаковым для всех пользователей. Ссылка на справку будет в описании к этому ролику. Далее необходимо указать логин и пароль пользователя Y-Clients. Когда подключенный логин отобразился в списке «Активные аккаунты», выбираем его и продолжаем настройку. Заполните поля переменными, которые находятся в выпадающем списке. Обратите внимание, вы можете не только использовать переменные, но и прописывать значения вручную. Когда все необходимые данные назначены, опускаемся вниз страницы и продолжаем настройку. На этом этапе вы видите тестовые данные.
Для того, чтобы проверить корректность настройки, кликаем «Отправить тестовые данные в Wi Clients». Если вас все устраивает, возвращаемся в систему Apex Drive и продолжаем настройку. На этом настройка приема данных успешно завершена. Теперь необходимо включить автообновление. Выбираем интервал срабатывания связи, например, 1 раз в 5 минут. На этом все. Желаю вам успешных настроек и интеграций и удачи!